Проехали мы уже на нашем Song Plus 25 модельного року BYD майже 13 тысяч километров. И что я вам хочу сказать? <свист> э, уже есть свои как бы плюсы, минусы. В основном это плюсы. Предыдущее авто у нас было RAV4 останнего поколения, пятого поколения. Плюсов, конечно, больше. Это, ну, <свист> я не то, что там уже это плюс за Китай, Э, ну, по, знаете, как разница вся в мелочах, а этих мелочей дуже богато. С чего начнем? Ну, есть свои как бы недостатки, но это такие мелочные недостатки, в основном это плюсы. Вот. Самое первое, это именно его сборка. Что интересно, что все болты, вот видите, меточки стоят. Вот все, все, это где бы вы что, куда ни заглянули, даже пластиковые заклепочки, они все идут с меточками Все полностью так затянуто И ставлены меточки Не знаю, для чего это они роблят Это или какой то сертификация качества Или что, даже вот, видите Вот такие ограничители на высоту тоже все как бы Все пронумеровано, все болтики, все пластиковые Заглушечки, все меточки Багажник, кстати Хоть машина трохи больше за RAV4 Пятого поколения, але Багажник трохи меньше У меня сюда в RAV4 влазил пенопласт метр на метр Сюда не влазил И за счет чего? За счет того, что Здесь вот эти арки в BYD, Они шире, в RAV4 они меньше Но в RAV4 прям с нуля Я взял с салона машину, то у меня бывало чуть-чуть под наклоном, когда стоит, уже багажник э, погано закрывался. То есть на замке уже не, ну, искривлялась геометрия кузова. Здесь этого нет из-за того, что жесткость везде сделана более качественная. Металл, ну понятно, что он такой, как вы ну, знаете, на старой Волге. Не прогинается. Э, все оцинковано, как бы, не скрипит, не трещит, что еще нравится, где сразу другие контуры резинки. В RAV4 такого не было. Вот видите, у меня в рап 4 вот здесь постоянно все болотом залетало. Здесь уже, вот здесь, как бы тоже есть усиливачи, которые не дают болоту попасть. Одно единое поставил я Такие э, подкрылки пластиковые сюда, как дополнение, они идут под э, заводские подкрылки, туда дальше, где-то сантиметров 10. Локеры называются. Это очень полезная вещь, так как вот здесь у меня постоянно забивалось болото. Зараз такой проблемы нет. И, подруга, вот здесь железо, хоть оно оцинкованное, но от колеса постоянно било, оно его пескоструило. Так что это рекомендуется сделать. Сзади, кстати, вот это ривный пол диван такой великий. И я ростом метр девяносто два. Метр девяносто два. Здесь за мною, смотрите, сколько места. Вот, ну то есть кулак еще есть. Над головой вот так. Люк панорама, да, дуже величезно, очень кайфоваться все выглядит. И ехать, э, можно такой чуть открыть, проветривать. Можно дальше нажать, оно откроет где-то. Сейчас вот до сюда. И можно еще сейчас донажать. Даже до да нажать сейчас. Даже, сейчас. Оп, и оно вообще убегает. Подобается еще вот такая шторка. Ее можно закрыть полностью. У вас будет темный потолок совсем. Ну, то есть это не будет видно, что это у вас. А видите, они закрывает, видит, что люк не закрыт, оно дальше не идет. Умная система. Да, голосовой помощник можно все, если знать китайскую. Ну у нас умельцы все и на украинский переводят и делают слухняный автомобиль на украинской мове. То есть можно все всем манипулировать и двигать стеклами, люком, там включи светло, открой, закрой багажник. Это все можно рубить голосовым помощником. Салон, конечно, выглядит, друзья, очень шикарно, дорого. Все это ровные швы, все мягкое так как оно добротно, и в такси выезжают все машины по миллиону, именно тебе войди, и у них только вот здесь заломы. А что заломы? Потому что даже при моем росте метр девяносто два, я не могу, э, как в RAV4, я просто вот раз, я правильно сняты. Сейчас такой переверну камеру. Я то есть не могу залезть так, чтобы у меня все тело, все тело не повисло на вот этой части. Вот у меня, видите, нога болтается в воздухе. Поэтому вот здесь обычно вот такие заломчики. Но от этого никуда не денешься, потому что очень высоко сидим. За счет того, что аккумулятор поднизу. Кстати, во всех машинах и в этой тоже. Дор дорубив я вот такую э, резиновую штучку. Если видно здесь темно, чтобы когда даже э, обувь мокрая, у вас за педаль туда ничего не капало. Это у меня на rav 4 такое было. В этом авто так само сделав. Потому что, если ее нету, вся грязь, и помимо коврика, все течет вот туда. А так, у меня зараз там все чисто. Видите? Ну, темно. В RAV4 у меня тоже была диодная оптика. Но здесь на богато ярче, в два раза точно, а может и в три. У нас все это свиты. Не знаю, в чем фокус и секрет китайцев, но они сделали реально яркую оптику. Ночью их и кайфово. Вообще, все обтянул бронепленкой. Фары, капот, ну по кругу полностью машину. Вот, по цене вышло около 2000 долларов. Ну, чуть-чуть не якісно хлопцы, але по мелочам такие. Але, ну, у других хотя процедурах стоит дороже. Что мне еще не нравится в Виводи, какие минус. по первых в RAV4 при своем росте 1,92 м я мог зайти за багажник. Здесь мне на... приходится пригинаться, так как рост не позволяет, и это максимальный Максимально уже подъем. Там, кстати, салона это все регулируется, но это уже максимально, что мы можем поднять. Так уж не нравится мне вот это вот открывание вот такой ручкой нашей ниши, вот, чтобы что-то взять. Бывает на базар поехал, и э, здесь мешки там с картошкой стоят, еще что-то там, э, какие-то мешки стоят, и надо открыть, залезть что-то срочно, то я сделал так, как в rav 4 идет заводу. И в RAV4 у вот тебя полочка, она еще на... ты ее можешь перекидать и так, и так. Там пластик с той стороны, и здесь, кстати, пластик. А здесь материал. То я себе сделал вот так вот, как в RAV4 просверлил отверстие, ленточку прошил. И дуже зручно. Но он никому не мешает. Вот так выглядает. По кнопочкам, да, все у нас на своих местах, все дуже зручно адаптивный круиз-контроль прекрасно себя по воде. За Одессой и до Умани майже вообще без моего участия авто, только за руль просилось подержать, чтобы я типа бачила, что я не сплю. Э, сама останавливаюсь, сама бачила знаки, вот знаки тоже бачите, рисую, само делала попереджение. Э, открытый Android очень зручно, здесь у меня и Viber, и Waze, карта, и Facebook, все раз нажали, открывается монитор, сразу переворачивается, стекло затемняется, не казал я. Вот я только вечер стою, сзади машины не слепили, все у нас здесь затемняется. В комплекте вот таких две зарядки, одна 7 киловаттная, вот она, я ее поставил прямо здесь под открытым небом, но герметичный ящичек пластиковый в электротоварах купив, врезал в сок стекла стекло и сделал, сколхозил вот такой механизм, чтобы можно, ну, сюда вообще лазить я и не лазил, но я вот так вот, все себе, чтобы, э, двумя этими штучками не открывать, не закрывать. Э, то есть шла вот такая 7 киловаттная, зараз заправляется, заряжается, вернее, где-то 6,5 киловатт заталкивает. И шла киловаттная зарядка, это, если вы там в гости кому-то поехали, вы можете там воткнуть смело, ничего не спалится по электрике. И, кстати, шла еще разрядка, вы можете около 3,5 киловатт запитать весь будинок без проблем. Все буде працювати как бы, от як би, від електромобіля, як повербанк. Заправлявся на державний я всього раз через оцей вот скоростний порт. Вот, так, все время дома. И, ну, как бы люди питають, чи є... Ну, я не розумію тих людей, у которых в два автомобіля в сім'ї, і у два автомобилі ДВЗ и нету електрички. Все є у мене знайомий, у него є Q8, бензин 3. 3,5 или 3, уже не помню, но он указал где-то 14-15 по городу. Е у него Infinity X, ой, QX70 тоже такая кроссовером дело, тоже там, дай боже, она хавая. Але кажу, что ты, ну, Володь, что ты не купишь себе электричку, две машины в семье, можно одной там смело туда-сюда, по городу, куда там экономить, а второй, там, если ты на дальняк уже переживаешь, не хочешь время тратить на заряжание. Он говорит, ну понимаешь, если я возьму электричку, она не ликвидна, уже в цене потеряет там, буквально за рик, там нормально э, денег. Я говорю, ну давай посчитаем, смотри. Э, у тебя Q8 берет 14-15 литров, наезжаешь ты сколько? 50 тысяч километров на рик. Он богато ездит. 50 тысяч километров. Это э, за 5 лет, посчитали, даже если не имеет солнечных панелей, так как у меня, просто по ночному тарифу заряжаться, то это выходит больше 60 тысяч долларов экономии за 5 лет. 60 тысяч долларов взяли, положили тебе на стол, и ты зародил, что у тебя эти гроши просто ниоткуда. Ну и какой тогда, какие тогда питание по вторичной продаже этого электромобиля? Ты можешь за 60 тысяч долларов купить вот таких два авто, полной комплектации и ни в чем себе не отказывать. А можно 60 тысяч взять вообще, не знаю, какую Дензу за 9. Вот, и это будет вообще верх вложенства, ну, не знаю, там два холодильника, все электродвери, там двойная пневма. У меня друг взял очень доволен, пересел с Mercedes S-класса. Так что цели электромобіль. Багатьох друзей, которые попробовали на электроїзде, то есть на ДВЗ зараз ніхто не хоче пересаджуватися. Потому что даже по ночному тарифу ты гроші. Ще хочу сказать, друзья, по функціоналу, по кнопкам. Це, ну, Честно би мне сказали, щоб ты сюди добавил по кнопкам или щоб убрав. не мать что добавить и не что убрать. Все на своих местах настолько разумно все продумано, что ну, китайцы молодцы. Они бывают, если не могут ничего придумать, то берут же с того же Мерседеса, копируют. И здесь же как бы Этот цей бренд BVD, они 14 лет были с Мерседесом. И видно, что все это, знаете, вот по салону, все, ну, все на своих местах кнопочки все светятся. В RAV4 даже в самой жирной комплектации вообще здесь ничего не светится, кроме одной маленькой точки. То есть надо на ощупь шукать и пробовать, какие окно начало открываться, какие нет. Багажник можно открыть там богатьма способами. Можно отсюда открыть, можно с монитора, можно с пульта. Да. Кстати, да, пульт здесь уже заряжается. Здесь его место, вы его положили, идет зарядка. Телефон тоже там с обдуваемой, кстати, зарядочка. Вот мощная. То есть тоже довольно-таки хорошо. Уже с завода здесь у нас положили полностью резиночку по кругу под капотное расстояние под капотное расстояние то есть у вас сюда ничего не забивается капот чистый можно сказать сразу идут газовые упоры. В самом жирном RAV4 этого вы ничего не побачите. Здесь вообще лазиться абсолютно не надо. Ну, а как бы китайцы додумались и поставили сюда газовый упор. На скручивание вы его не скрутите. Вот этот капот. Хотя в RAV4 он хода, ну, вот такой, шалтай-болтай. Вы будете двигать просто, как из пропеллера мощный, тяжелый, звук приятный. Двери тоже закрываются. Звук такие. Ну, они важки. Чувствуется, что это настоящее. Да, сразу антимоскитная сеточка выдвигается при открывании люка. Это все зручно, удобно. Так, вроде бы все сказал, что еще можно сказать. Машиной доволен. Мягкая, да. Кто не седает, друзья, то там и люди на, с Мерседеса из класса седали. Кажут, блин, она Чё, на пневме, кажут, они, э, стойки идут Макферсон, слышал, что э, они идут на БМВ те же стойки. По ходовой, э, друзья, рекомендую, э, будь яка новая машина, будь то BVD или э, какой-то Maybach, то пол, проехать полторы-две тысячи и сделать развал сходжения, потому все резиночки, все заводские настройки, все равно оно под весом, под качкой, стоя на свои места и, ну, как бы отклонение булы когда заехав до нашей крупной СТО, сделали мне развал схождения, и хлопцы зап попросили запрыгнуть, подавиться по ходовке, что было цикаво, новая машина, интересно, что там как. Запрыгнули, кажут, здесь все копия э, Toyota Camry. По ходовой, кажется, все. И чув, что даже э, какой-то наконечник по форумам менял, то ставили именно с Toyota Camry. Я бы, ну, я ее менял бы, на что я поменял бы то скорее всего поменял бы или на BVD Denza N9 что-то такое кроссовером делать, BYD Tank L который уже 1100 лошадок там три ряда сидений ну хотя мне третий ряд не надо хоть и семья вылыка вот вот, вот что-то такое бы взял такие модели как э, допустим Tesla ID то я не рассматриваю ну вот по это литий-ион а здесь железо-фосфат вы можете смело в ноль разряжать 100% заряжать, оно не боится. И по друге что здесь 5000 циклов заряда аккумуляторов. Это, как то кажут в Китае, если ты берешь эту машину, и ты китаец, то, ну, ты живешь в Китае, то тебе дают пожизненную гарантию на аккумуляторы. Вот, они по миллиону проезжают, и ничего. 5000 циклов, друзья, ну, даже, если якщо кажут, при самых суворовых эксплуатациях там 3000 циклов, я заряжаюсь раз где-то раз на неделю. это считается полная зарядка. То, что я там приехал от 70% до 100% добил, эта зарядка не рахуется. Рахуется от примерно, ну плюс-минус там от 10-20 до 100. Вот, и у меня выходит вот такая э, крупная зарядка раз на тыждень. Раз на тыждень это... 54 раза на рик, у нас 54 тижня на рик. Если мы 3000 разделим на 54, где-то 55 роков. Ну, понятно, что на ней 55 роков, дай бог, прожить еще. Ну, что у нас Кикина на и литий он это совсем друга. Даже в плане того, что при авариях железо-фосфат, он не взрывается. И при прокалывании, как литий он. А литий 1400 градусов температура. То есть вы его не потушите, пока оно не обгорит. Плавит даже металл. Якось так. Ну, будем делиться и дальше. Все, бывайте, друзья, папа. Всего наилучшего. Слава Украине, героям слава. Украина по